Хэллоуин– идеальное время для того, чтобы рассказать друг другу страшные истории, прямо как в детстве. Эта ночь полна мистики, загадок и тайн. Каждый шорох заставляет вздрагивать. Дуновение ветра, словно прикосновение кого-то невидимого. Шаги за дверью. Повод проверить, закрыта ли она. Запасайтесь угощениями, налейте себе вкусный чай или, может быть, какао, укройтесь одеялом и послушайте парочку историй, которые вызовут у вас мурашки. Всем привет! Вы на канале Двуликий. Меня зовут Тихон, и сегодня я ваш проводник в мир мистики. Если вы любите паранормальное, тайны, загадки, мистику, то добро пожаловать на мой канал. Если вам понравится это видео, то, пожалуйста, поставьте лайк, мне это очень поможет. Ну что, готовы бояться? Тогда начинаем. Мой папа умер очень рано, когда мне было 8 лет. Он умер в день Пасхи. Это было воскресенье, а в субботу вечером он разговаривал с мамой о каких-то семейных делах, что надо купить в дом что-то и так далее. И вдруг, ни с того ни с сего, говорит: «А я завтра умру». Мама подумала, что он шутит, а я сказала: «Папа, ты еще слишком молодой, умирают только старики». Папа улыбнулся и больше ничего не сказал. А на следующий день действительно умер. При этом он ничем не болел, и у него не было никаких предпосылок к таким мыслям. У него оторвался тромб и закрыл клапан сердца. Мы с мамой до сих пор удивляемся. Откуда он мог знать? Очень трагичная история, соболезную рассказчице. Я знаю, что такое потерять родителей, поэтому искренне сочувствую. Касаемо того, что отец рассказчицы смог предчувствовать свою смерть, подобных историй множество. Я слышал от своих знакомых и в интернете, и что самое интересное, зачастую эти истории рассказывают врачи. Особенно те врачи, которые работают в хосписе. Потому что туда приходят люди для того, чтобы комфортно и удобно прожить свои последние дни. Но обычно рассказывают такие истории про людей, которые уже долго болеют. Когда организм уже не может бороться и наступает та самая точка невозврата, человек это чувствует. Кстати, я слышал, что медицина и наука может это объяснить. Когда организм начинает сдаваться, он посылает соответствующие сигналы мозгу. И, соответственно, мы тоже это осознаем. И люди рассказывают о физических ощущениях, которые раньше они никогда не испытывали. И очень часто люди в этот момент максимально спокойны. У них нет тревоги, нет паники и нет страха. И считается, что таким образом просто мозг защищает психику. Он понимает, что это все, конец. И он начинает оберегать человеческую психику, потому что это огромнейшая травма. И потому человек так спокоен. Но дело в том, что для данной истории эта теория не подходит, так как этот мужчина ничем не болел, и смерть произошла внезапно. Навряд ли организм был к этому готов. Поэтому это очень странно, как он смог это предвидеть. И он же не сказал «скоро», он сказал «завтра», и на следующий же день это произошло. Как списать это на совпадение? Вот у меня не получается. Еще у меня назрел один вопрос. Что лучше, знать, что ты скоро покинешь этот мир, или не знать и покинуть его, не осознавая этого? Вот у меня 50 на 50. Вроде как здесь есть плюсы и минусы, и здесь есть плюсы и минусы. Что вы думаете? Переходим к следующей истории. В детстве я дружила с девочкой Олей. Она жила в частном доме ниже нас на пару улиц. Я ходила к Оле в гости, мы играли во всех комнатах, во дворе, в палисаднике. Но я всегда там чувствовала себя очень неуютно. Присутствовало какое-то ощущение опасности, тревоги. Я не часто была в гостях у Оли, хотя она меня всегда очень звала. Однажды мы играли в комнате. Стоял пасмурный осенний день, игра как-то не клеилась, мы вяло переставляли какие-то фигурки на полу. Вдруг я услышала громкий шум над головой, как будто кто-то топал и шаркал ногами. Над нами был только чердак, поэтому я спросила у Оли, что это за звуки. Она ответила: «А, это тетя Эммочка», и продолжила играть. Но я не могла успокоиться. Что тетя может делать на чердаке? Да и не видела я у них никакой тети. Я стал расспрашивать Олю. И та спокойно мне объяснила, что у них на чердаке много лет назад повесилась мамина сестра. Эмма, ей тогда было лет 17. Повесилась из-за того, что что-то украла, а милиция нашла ее и хотела увезти в тюрьму. Но Эммочка спряталась на чердаке и повесилась, чтобы не даться милиции. Потом на чердаке нашли и то, что она украла. Это были разные вещи, одежда и обувь из чьей-то квартиры. А в краденных сапогах она повесилась. И сейчас иногда она приходит на чердак и что-то там ищет. Наверное, те самые вещи, которые она там спрятала. Оля рассказывала это спокойно, глядя на меня, а я все слушала шум на чердаке, но не верила.
Тогда Оля предложила подняться по лестнице на чердак и посмотреть. И мы, маленькие дурочки, полезли туда. К счастью, дверь чердака оказалась заперта снаружи на висячий замок, а звуки изнутри доносились еще отчетливее. Потом нас охватил такой страх, что мы с визгом кубарем скатились на землю и помчались за калитку. Больше я не решалась ходить к Оле, а ее ко мне не отпускали. Наша дружба скоро сошла на нет. Жуткая история, правда? И может возникнуть логичный вопрос, почему подруга рассказчицы так спокойна? И у меня есть объяснение. Дело в том, что детский мозг очень пластичный. По-моему, кстати, по-научному это так и называется. Имеется в виду, что ребенок очень податлив к чему-то новому, потому что когда он приходит в этот мир, для него в принципе все новое. И он очень быстро воспринимает это за норму. Для взрослого человека это куда сложнее. Обычно психика взрослого человека максимально отвергает что-то новое, потому что это угроза. А для ребенка это способ приспособиться к тому миру, в котором он появился. И когда ты все детство живешь с пониманием, что на чердаке есть какая-то невидимая тетя Эмма, которая периодически заглядывает туда и что-то там ищет, то для тебя это в итоге становится чем-то само собой разумеющимся. Типа как дождь или солнце, как бы это смешно ни звучало. И я на самом деле безумно понимаю эту Олю. Потому что я все детство рос в семье, где никогда не возникало вопроса, а существует ли паранормальное. Потому что это было некой аксиомой. Да, существует. Объяснения, правда, у всех были разные, но никогда не ставилось под сомнение существование чего-то сверхъестественного. Вот вам показательный пример. После смерти моей бабушки мне было примерно тогда 8-9 лет. Каждый родственник, с которыми мы на тот момент жили, у нас была очень большая квартира, и там было много наших родственников. Так вот, каждый из них встречался с проявлением бабушки. Да-да, не удивляйтесь. Кому-то она приходила во сне и звала за собой. Причем не один раз, благо не ко мне. Кто-то слышал ее голос наяву, как она зовет. Это был я и еще пара людей. Но самое частое это были шаги. И шаги необычные, а такие специфические, вот как ходила бабушка. В силу того, что она была уже очень пожилой, она шаркала, она практически не поднимала ноги. Просто потому, что ей было тяжело. Никто в семье больше так не ходил. И вот когда она умерла, очень часто я и другие мои родственники слышали эти шаги по коридору. Как я уже сказал, у нас очень большая квартира, и у нас был очень длинный коридор. И в самой дальней комнате, которая идет прямо по коридору, жила бабушка. И нередко мы, сидя на кухне, там по трое, по четверо человек, одновременно слышали шаги, которые идут из комнаты, в которой когда-то жила бабушка, к выходу. И шаги были ее. Но самое интересное – это наша реакция, когда кто-то замечал это и обращал на это внимание. Знаете, какой она была? Да это бабушка ходит. И все. Да, может быть, в моменте и было жутковато, но в общем это не было из ряда вон выходящим. Поэтому вот эту девочку Олю я очень хорошо могу понять. Как у вас в семье обстояло с этим? Может, у вас тоже были подобные истории? Напишите в комментариях. Переходим к третьей истории. Когда мне было 10 лет, у меня умер дядя. Мы поехали к моей бабушке в деревню. На 39-й день со дня смерти произошел случай, от которого мне до сих пор не по себе. Я проснулась часов в 5. Никого не было в доме. Со мной спал котенок. И тут я слышу стук в дверь. 2 удара. Я подхожу к двери и спрашиваю: «Кто там?» В ответ тишина. А дверь у нас с большими щелями, и я могла бы увидеть силуэт человека, но там никого не было. И котенок очень странно повел себя. Стал рычать, вопить, набрасываться на дверь. На следующий день, то есть на 40-й день со дня смерти дяди, мой котенок немыслимым образом умер. Просто споткнулся на пороге и умер. У меня вопрос: не взял ли на себя котенок мою смерть? По-настоящему мистическая история, то, что я люблю. Начиная с того, что там фигурирует 40 дней, а если вы не знали, то во многих религиях, причем абсолютно разных и полярных, верованиях 40 дней – это очень важная дата после смерти человека. Считается, что именно после 40 дней душа уходит туда, куда уходит, в зависимости от религии и веры. И я знаю, что есть такое поверье, по крайней мере у нас, что до 40 дней человек может забрать другого родственника. Забрать, я имею в виду, на тот свет. Но многие могут задать логичный вопрос: зачем ему это? Ведь это его племянник, так еще и ребенок. Но на самом деле таких историй и суеверий полным-полно. И что движет мертвыми, никто не знает.
Что касается этого бедного котенка. Думаю, что некоторые из вас слышали о таком понятии, как фамильяр. Это животное, которое служит, живет вместе с магом, ведьмой, колдуном и является защитником, напарником, помощником человека, который колдует. И вот некоторые колдуны и ведьмы делают из своего помощника, из своего питомца живой щит. И неважно, верим мы в это или нет, сама идея ужасно. Потому что они буквально делают отвод на своего котика, на свою собачку. То есть, когда на ведьму хотят наложить какие-то негативные чары, они переходят не на нее, а на питомца. И опять же таки, неважно, верите вы в это или нет, сама идея уже отвратительна. И полным-полно историй о том, как животные могут забирать болезни, какие-то неприятности, негативную энергетику от своего хозяина к себе. Если мы верим в то, что это возможно, то почему бы не предположить, что и смерть своего хозяина животное может взять на себя? Но вот у меня возник вопрос. А животное осознанно это выбирает или это получается автоматически? Потому что если верить науке, то животные не обладают сознанием. Значит, никаких сознательных выборов они делать не могут. А значит, это получается автоматически. И от этого еще более ужасно. Потому что животное даже это не выбирало, оно этого не хотело. Ну, может быть, хотело, но кто его там знает. И это, конечно, максимально трагично. А вы верите в это или нет? Обязательно делитесь. Переходим к 4-й истории. Все лето я проводила у бабушки в деревне. Много чего наслушалась, а вот увидеть довелось только однажды. Стоим мы веселой компанией после закрытия клуба. Болтаем, смеемся, дурачимся. Клуб закрывался в 23:30. Тут один парнишка говорит: «Вы слыхали? Васёна помирать собралась, да никто к ней близко не подходит». Васёна считалась ведьмой, а лет ей уже было под 100. И только он это проговаривает, как под фонарем недалеко проходит голая молодая женщина. Ну, для деревни это вообще нонсенс. Мальчишки свистеть стали, кто смотреть побежал. Только эта женщина вблизи Васёной оказалась, старой и дряхлой, небрежно одетой. Просила руку ей дать, да до дому довести. Мы кто куда в рассыпную, а она к нам ручище тянет, поймать пытается. И дня через 2 умерла бедолага. Крышу прорубали. Не менее жуткая история. И если кто-то из вас сейчас подумал, что, черт возьми, у них там происходит, то я сейчас все объясню. Если вы поедете в какую-нибудь далекую деревню, чем дальше от города, тем лучше, то вы обязательно услышите 1-2 подобные истории. Подобных историй в городе я не слышал, но вот в деревнях таких историй просто завались. Так в чем же суть истории? А дело все в том, что преимущественно в деревнях есть такое суеверие, что если ведьма работала с черной магией, с темными силами, то умирать ей будет очень и очень тяжело. Она будет мучиться и страдать несколько дней или даже недель. Почему так происходит? Версий множество, но я знаю 2 основные. Первое – это то, что так как при жизни ведьма или колдун, мужчин это тоже касается, они работали с бесами, с чертями, вот с этой всей нечистью, то Бог не может принять их душу. И именно поэтому они мучаются, потому что их душа не может уйти. И она застревает на земле. Отсюда и мучения и страдания. Есть вторая версия. Что нужно всем этим демонам, бесам? Правильно, работать. Они хотят пакостить, они хотят создавать неприятности и вредить людям. А делать они это могут преимущественно через практиков. И если ведьма или колдун не успели до своей смерти передать кому-то свой дар, а вернее всех вот этих вот дружков, пирожков, кому-то другому, то они будут их мучить. Потому что после смерти хозяина, хозяйки, куда им деваться? Некуда. И вот они их мучают, не давая им умереть, для того, чтобы колдун или ведьма передали их следующему преемнику. Но в деревнях не глупые люди живут, они уже все знают, поэтому они к ним близко не подходят. Потому что передать вот этот дар можно простым касанием руки. И дети с молоком матери впитывают эту мудрость. И поэтому так вот они испугались и убежали все. А что насчет вот этого отверстия в крыше? Это еще одно суеверие. Люди в деревнях считали и считают, что для того, чтобы помочь ведьме, ну потому что все-таки ее жалко, она тоже человек, чтобы ей помочь, ее душа освободилась, нужно вырезать отверстие в крыше. Тогда ее душа сможет покинуть тело.
Таких суеверий на самом деле очень много. Как облегчить страдания вот этим колдунам, ведьмам. Но вот это одно из основных. Поэтому, мои хорошие, если вдруг кто-то из вас, кто сейчас меня смотрит, думал или думает заняться какой-нибудь чернухой, одумайтесь, пожалуйста, потому что все мы туда уйдем. Но вот как кто уйдет, это другой вопрос. Зачем вставлять себе палки в колеса? И вообще, мой девиз. В мире, в котором ты можешь быть любым, выбери быть добрым. Не нужны все эти порчи, проклятия, это все такая гадость. Ну что, как вам истории? Надеюсь, вам понравилось. Если да, то не забудьте поставить лайк. Если вы не смотрели мои предыдущие видео, обязательно посмотрите. Там куча мистических, загадочных и очень интересных историй. Ну и не забудьте подписаться, потому что впереди нас ждет еще очень много всего загадочного, мистического и тайного. Благодарю вас за просмотр.